Всем привет! Мы уже неоднократно показывали сборку наших машин, как мы внедряем в них наши инженерные решения, что зачем нужно и как это работает, но никогда не показывали последствия аварии, как это все переживает. И вот на машине Романа Тивадара мы готовы вам показать. Начнем сверху, будем потихоньку углубляться. Первое, что хочу обратить внимание, это карбоновый телевизор. Он пережил достаточно много на себя принял ударов, отрабатывал. Единственное, вот он не пережил последний ровен крэш. В одном месте он сломился, но на самом деле это чинится. И все его превосходство в том, что не обращая внимания на это место, ты его ставишь, и можно по нему хоть выравнивать машину, потому что он такой же ровный, в отличие от металлических телевизоров, которые гнутся, превращаются в фольгу, и уже с ним ничего не сделаешь.